Здравствуйте, в студии Николай Борисов и обзор чрезвычайных происшествий. А где вот Королы, водитель? Он с детьми на скорой У него уехал. двое детей, и жена в тяжелом состоянии. Дети в тяжелом, и его поэтому снимали. А жену вообще на носилках увезли в другую больницу. Мать и два ребенка 5 и 8 лет попали в больницу после ДТП на Намском тракте в столице республики. Как нам сообщили в отделе пропаганды ГИБДД Якутска, предположительно виновником аварии выступила автоледи в состоянии алкогольного опьянения. У дома по улице Строда 5 водитель Mitsubishi совершила лобовое столкновение с Toyota Corolla, позднее задев задней частью автомобиль «Волга». Водитель «Волги» отметил, что женщина на Mitsubishi совершила опасные маневры, вихляя на дороге. Мы двигались за Короллой в сторону города. Со стороны Каспера неожиданно, виляя, вылетела машина, стукнула Короллу в бок и потом задом нас задела. Дети были? В Королле были двое детей в тяжелом состоянии. Страх увезли. Увезли, да? И женщина. И женщина была пассажир тоже. Спасатели ее вырезали машину и вытащили. Ага. А там водитель мужчина был или женщина? А в Королле мужчина был водитель, он поехал с детьми в больницу. В этой машине женщина была вообще никакая, пьяная. Негосударственный пенсионный фонд в Мирном оштрафован на 100 тысяч рублей за нарушение антикоррупционного законодательства. Установлено, что акционерное общество был принят на работу сотрудник, ранее занимавший должность в подразделении Федеральной налоговой службы. В нарушении федерального закона о противодействии коррупции организация не сообщила в установленный законом срок бывшему работодателю о его приеме на работу. Прокуратура возбудила дело об административном правонарушении. Суд рассмотрел и согласился с позицией прокурора, признав общество виновным в совершении правонарушения. А в Нерюнгринском районе полицейскими изъято гашишное масло. Нерюнгринскими полицейскими в ходе осмотра автомобиля Toyota Crown под управлением 26-летнего местного жителя был обнаружен и изъят полимерный сверток с мазеобразным веществом темного цвета. Согласно экспертизе, вещество оказалось наркотическим средством – гашишным маслом. По словам молодого человека, изъятое наркотическое вещество он хранил для личного употребления. Возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 228 Уголовного кодекса Российской Федерации. А в Хангаласском районе на 8-м километре Чаянской дороги очевидцы зафиксировали медвежонка, который вышел на трассу. Ранее мы сообщали, что 23 мая в Вилюйском районе Якутии, недалеко от села Барагон, один или несколько медведей напали на домашний скот, задрав 5 коров прошлого года рождения. Еще 5 голов крупного рогатого скота получили рваные раны. Батарейка села. Батарейка хотя бы. В международной повестке сотрудник полиции Северной Ирландии обнаружил бомбу под днищем своего автомобиля. Она была обезврежена, прежде чем успела сработать. Подозрение пало на непримиримых республиканцев, которые активизировались в связи с предстоящим Брекситом, выходом Британии из Европейского Союза. Рассказывает Сергей Берец. Полиция Северной Ирландии расценила закладку бомбы под машину одного из своих сотрудников в Белфасте как попытку убийства. На место прибыли специалисты взрывотехники. Находку обследовали с помощью робота. Как заявил глава антитеррористического подразделения Шон Райт, подозрения падают на склонных к насилию непримиримых республиканцев. Свидетелем происшествия стал Алан Паттерсон, член гольф-клуба в Белфасте, который посещал и сотрудник, обнаруживший под своей машиной взрывное устройство. Полицейские приехали через несколько минут. Они установили, что это за объект, сказали, что он опасен, и немедленно эвакуировали всех из здания клуба из поля для гольфа. Радикальные группировки, включая новую ирландскую республиканскую армию, активизировались с приближением Брексита. Они пытаются сыграть на отсутствие соглашения между Британией и Евросоюзом, в частности, о статусе границы между Северной Ирландией и Ирландской республикой. На этом пока все. Берегите себя.